Здорово, пацаны, всем привет. Зелимхан, здравствуй. Мир вашему Вот это обращение, да? дому. Зовут меня Алик. Я живу в Прибалтике, в Европе. И это видеообращение к Вообще-то мы тоже живем в России, и мы тоже в Европе. Итак, Зелимхан, привет. Рад был с тобой познакомиться. Как видишь, я сейчас снимаю свои роликсы за 10 евро, чтобы не смущать тебя, да. Снимаю все. Вот, колечко тоже, да. И медведя я не смог снять, он так сильно вцепился в стенку, да, что никак не отодрать его, да. Микрофон я тоже не держу, да. Положил тут аккуратненько рядом с собой. Слушай, ну я не думал, что я тебе так сильно давление подниму. Ты даже не досмотрел мое обращение. Ай-яй-яй, начал и не досмотрел. И там ты посчитал, высказался, что мне заняться нечем. Сижу тут записываю. Дружище, не делай, вот тебе скучно, что ли, я не понял. Сидишь, ну, в Европе говоришь, ну, сейчас ты не прав. Я лучше знаю, что правильно или нет. Это раз. Ты не можешь говорить, правильно или нет. Ты, ну, не можешь рассуждать меня. Эх, Залимхан, дело у меня вот на самом деле вагон и маленькая тележка. Я тоже людям помогаю из собственных средств. У меня не настолько большая аудитория, чтобы на донатах собирать и, и помогать большому количеству людей при такой возможности, как у тебя. Все было бы по-другому, иначе. Я о Понимаете? вас думала, только я думала, вчера спала и думала. Но я их больше в жизни не вижу никогда. Это вы. И чтобы вы, может быть, как-нибудь смогли мне помогать себе Да, учить. да. Вы меня тоже тогда говорили, мы можем это помогать, и может быть это как прежде. А и здесь И нахожусь я в Европе, в Прибалтике, а причем там Белоруссия, да, или Россия, вообще не понимаю. Я живу в Прибалтике, в Европе, и это видеообращение к Вообще-то мы тоже живем в России, и мы тоже в Европе. И второе, ты мне сказал там по поводу жены, я не приехал за жену спросить. Ну, послушай, потому что на дворе карантин, все мы знаем о том, что у нас сейчас происходит эпидемия, да, ты же у нас тоже к шведу-то что-то не приехал, да, притом там такая нагрузка была на тебя, что прям на ишаке, на осле он тебя там вызывал, да, а ты сам не приехал, хотя в Москве находился. И ты говоришь, что ты уподобился, да, уподобился шведу этой игре, да. Ну ты же прекрасно знаешь, что уподобляться не очень хорошо, идти на поводу. Но все люди ждали от тебя конкретно каких-то действий по отношению к шведу. Не то, что По поводу раком, я говорил, если при встрече, дружок мой, когда у нас вот это, я уподобился вот этому интернетовскому бою, да, по камере, ты не путай, понял? Я знаю, как я говорил. люди жаждут просто так крови. Нет, Хан, позиционируешь себя как человека, который решает в интернете вопросы. Я не позиционирую, а мы решаем дальше. Люди просят извинения. Все ждали от тебя этого, что швед должен попросить извинения, как минимум. Как минимум. И на самом деле это так себе отмазка, да, чтобы не отвечать за сказанные слова, что тебе так, наверное, это зацепило, да, что ты не Зелимхан, если ты его не поставишь раком. За Чингачгука, кстати, спасибо, это огромное тебе отдельно, это был сказочный герой, такой храбрый воин, его уважали друзья и боялись враги. Ты говоришь, что я лезу туда, куда сам не знаю, что там было, да как, типа. Ну так ты возьми, расскажи, что там было. Чкук, я тебя по-другому не могу назвать. Ты видел концовку, эй? Микрофон у рта, блин, с поддельными роликсами. Ты куда лезешь вообще? А? Ты куда лезешь? Йоу. Получилось. Потому что это все от людей исходит. Да, я Ты понял, думаешь, хорошо. что вот так Давидыч может петушарить нахуй людей и оказаться безнаказанным? Это все, что делается с моей страницы,
все исходит от людей, нахуй, я тебе так скажу. Потому что почему меня тогда в гостинице, нахуй, вообще не заставили удалить мой аккаунт там или что-то, нахуй, ты не задумываешься об этом? Там нахуй зам Кадырова. А кто? Откуда они берутся, вот эти индейцы, я не могу понять. Почему тебе хватило всего лишь слова «извини» от шведа? Я всего лишь на эмоциях был. Мирной волне. Если что-то лишнего себе позволил, там не обессудьте. Эта ситуация решится до конца. Спешат люди, ничего Да, страшного. эта ситуация решится до больше, конца. больше не спеши так. Может ровно ломать. Нельзя спешить. Это же интересует всех людей, не только меня. А если каждый начнет тебя оскорблять, поймет эту безнаказанность, что можно потом просто взять, сказать извини и все. А я у тебя культурно поинтересовался. Не думал, да, что это перерастет у тебя там в какую-то агрессию, да, с твоей стороны. Если у вас со шведом там было шоу, ну так и скажи, так и так, ребята, мы для вас устроили шоу, чтобы вам на карантине скучно не было. Да. Начнем с того, что за шведом слишком много было косяков на тот момент. Ты прекрасно знал о том, как он относится к людям, как Не он знал, конечно. разговаривает. Как ты можешь говорить, ты прекрасно знал? Ой, очень трудно говорить в одну сторону. Когда возникла проблема у шведа Зелимхан, ты его отмазал. Прикрыл тогда задницу, когда Миша DMC хотел его Да, порвать. да. Ну, И не это то чтобы не прикрыл, а сделал им встречу, чтобы один не убегал, а второй не догонял. Ну, вроде там разобрались там. Мы, послушай меня, мы здесь все решим. Окей. И без попозже, не попозже. Здесь, когда вопрос убьется, попозже не будет. Сразу говорю, то, что ты хочешь сделать, если до того пошел, ты можешь здесь сделать в присутствии нас. Но потом, не потом. Но мы же пришли сюда. Я тоже много здесь я сдерживал, где-то много чего прощал. Поэтому, если пришли сюда, мы здесь закроем вопрос и разойдемся. Хорошо, Зелимхан. Это моя тема. Швед – это моя тема. Это моя тема. И она не закрытая. ты меня не досмотрел, не дослушал, некрасиво. А у меня вопрос-то был всего лишь один и такой по сути. Почему вы не можете пресечь своего земляка, если он в кривую врезался? Вразумить человека, как с людьми надо правильно разговаривать. Он же детские дома кидает. Ты же сам, Зелимхан, сидишь, помогаешь людям, на это донаты собираешь, тебе это не чуждо. Ты понимаешь, о чем я говорю. Ты подумал, что я чужими руками решил там свой вопрос как-то закрыть. Нет, это не так. Мне просто стало интересно, я думал, ты мне культурно ответишь, и этот ответ будет услышан не только для меня, но и для многих. А получается, я начал задавать неудобные вопросы для тебя, так ты сразу скипнул меня, да, потому что там была аудитория определенная, люди сидели, да, мало ли что я там скажу, да, будет как-то неудобно, да, но там ничего такого, Зелимхан, не было. Да и кто я такой, чтобы совать свой нож в ваши там терки? Я просто зритель. Я видел концовку видео, где швед извиняется, да. Ну так это было за тот момент, где он наговорил на тебя, что якобы от тебя пацаны тогда приехали и его сломали. И он там на эмоциях наморосил, да, там высказался про какого-то там коммерса, которому вы приезжали, с него деньги там трясли. Ты можешь не отвечать спокойно ни на какое там больше на это видеообращение. Вопрос закрыт, убит. Ты же первое мое обращение до конца так и не дослушал. Значит, тебе это неинтересно, тебе плевать. Ну, раз плевать, ну, люди тоже сделают соответствующие выводы и останутся при своих, опять-таки, доводах. Потому что с твоей стороны, конечно же, было бы лучше всего внести ясность и объяснить, что да, как да, почему. И это было бы гораздо приятней и красивей вообще, в принципе, для всех, чтобы понимать твою позицию. Но если для тебя это достаточно, если для тебя это все внушительно, и что остается? Вопрос, в принципе, закрыт. Я умываю руки. Может, я где-то там
я ошибся, да, по поводу того, что ты братом его называешь, и это было всего лишь там как-то однократно, да, немного раз ты говорил это, ну, допускаем ошибки, да, допускаем, да. Но, скажем так, отталкивался я от слов шведа, да, когда он кричал о том, что вы вместе с Зелимхан, Альберто, да, будете ездить по миру, собирать с людей извинения, да. И у меня эти даже записи, мне швед лично их присылал, да, на аудио в сообщениях. Да и где-то он там на ютубе тоже были моменты, что вы втроем будете решать на ютубе правосудие, так скажем, да, поэтому почему ты скажешь, я отталкиваюсь, допустим, от этих слов? Ну, потому что ты их не пресекаешь. Потому что все болтают, швед болтает, а ты не пресекаешь это. И поэтому, как бы, кому верить, люди не знают, кому остается верить. Этому блуднику, да, вот этой гуляющей информации. Я же вот у тебя поинтересовался от первого источника, так скажем, не пуская никаких слух, ничего такого подобного, да. Спросил у тебя корректным образом, что да как, что произошло и почему для тебя всего лишь извини послужило, так скажем, мотивом для прощения, да. Без всяких там распускания сплетен и каких-то интриг. Одно я понял, что ты, Зелимхан, решаешь и отвечаешь на вопросы только удобные для себя. И разговариваешь ты на самом деле не культурно. Ты говоришь, откуда такие берутся. Да оттуда, откуда и ты, Зелимхан. С большой буквы З. Мне с Европы надо за 1000 километров приехать. За вашего Зелимка. Невелика дорога, зато результат будет поистине великим. Так что здоровья тебе, Зелимхан. Добрый ты человек. Делаешь хорошие дела. Продолжай в том же духе. Не обессудь. Так что и не переживай по пустякам. Нервы не восстанавливаются. Береги себя.